Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп, пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек наш миг, где мы без башки набираем очки, как флэгби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой же с финтами, как Марадонна. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соляном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. От тех самых пор он идет вперед, как только сломался его нежный голос. Слышу крэп,
рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек нажми, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Капа Донна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Мара Донна. Дебри поиск, как панаци. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с Селеном. Вечно молод и вечно холост. Речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос. Слышу рэп пиздится, но бэк МС в очередной бэт-трип. Это трек
наш миг, где мы без башки набираем очки, как в регби. Я не тот белый сом, это не Каппадонна. Я у черных истоков, как Каппадонна. Флоу похож на Ивана Дорна. Мой жизнь с винтами, как Марадона. Дебри поиск, как панацеи. Проложи тебе дорогу, на которой понял бы на опыте, на том, что уготовано. Где не помог бы папа с соленым. Вечно молод и вечно холост. В речи гонор беспечный. Отпрыск тех самых пор, он идет вперед. Как только сломался его нежный голос.